имел любовниц всех мастей, любил животных и детей и был со всеми мил. Да полно, так ли уж права была жестокая молва, швырнув во след ему слова, он Пушкина убил. Он навсегда покинул свет и табаком засыпал след, и даже плащ сменил на плед, чтоб мир о нем забыл. Но где бы он ни был, тут и там, при нем стихал ребячий гам, и дети спрашивали: «Мам, он Пушкина убил?» Как говорится, все течет, любая память есть почет, да и вообще на кой нам черт гадать, каким он был? Да нам плевать, каким он был, какую музыку любил, какого сорта кофе пил, он Пушкина убил.